Нас учили, не ешь перед сном. Но осенней порою дождливой отъедается зверь торопливо на перу многодневном лесном. Зная, как будут рощи пусты, он гребет без разбору, помногу, и, довольный, вползает в берлогу, не стесняясь своей полноты. До весны не захочется есть, даже снег не укроет припасы. Спрячь свое неотъемное мясо под надежную теплую шерсть. Сон придет постепенно, не вдруг, как замена полету на юг. Спасибо, Константин. Юлия Полутина у нас долго идет.